Если вот в этой части вот так вот вырезать треугольничком, ну, я думаю, и так походит. В всяком случае, можно вот здесь еще, наверное, тонкую узкую полосочку скреплю. Да. Вот, а здесь и здесь не буду. Ну, вот один прикрутил вот такими автомобильными маленькими клопиками. Сейчас второй такой найду. Кстати, смотрите, я, можно сказать, спасаю раритет. Made in USSR. В СССР еще сделан. Год, к сожалению, не указан. Это как минимум... Сколько?